mmohelp.ru – ваш надежный игровой помощник в виртуальном пространстве. Ссылка в описании. Здорово, чуваки, с вами Лиз и вы смотрите гайд на ММ Ханта в патче 6.2. Поехали! А таланты у нас остались те же самые. В первом тире крадущийся тигр, затаившийся тимера, во втором связующий выстрел, в третьем железный ястреб, в четвертом охотничий азарт, в пятом звериный натиск, в шестом шквал и в седьмом одинокий волк. Символы также остались. Символ отрыва, символ сдерживания и третий варьирующийся символ я выбрал выстрелы химеры. Малые символы все те же самые, самый главный у нас символ духа гепарда. Обязательно. Дается отчет, на третьей секунде выпиваем припод, начинаем кастовать прицельный выстрел, если у вас еще нет четырех кусков Т-18, а затем летит выстрел химеры, звериный натиск, и далее сливаем всю концентрацию на прицельный выстрел. Повезет, если прокнул охотничий азарт, тогда ДПС будет намного выше. Когда концентрация полностью слита, прожимаем быструю стрельбу и начинаем спамить верный выстрел. Восстанавливаем полностью концентрацию и опять же по КД прожимаем выстрел Химеры, затем спамим прицельный выстрел. Внимание! Здесь надо следить за бафом быстрой стрельбы. Если у нас прокнул охотничий азарт, быстрая стрельба уже подходит к концу, а концентрация все еще не полная, нам нужно сперва полностью до конца восстановить концентрацию и потом уже спамить прицельный выстрел, то есть сливать проки от охотничьего азарта. Иначе мы рискуем остаться без концентрации. Если у вас уже есть 4 куска Т-18, то наша ротация начинается с верного выстрела. На третьей секунде пьем припод, кастуем верный выстрел, прожимаем выстрел химеры, а вдруг прокнет охотничий азарт и наш прицельный выстрел сразу станет дешевле. Затем прожимаем звериный натиск и спамим прицельный выстрел. У меня уже собрано 4 куска Т-18. Прицельный выстрел стал мгновенный. Это очень удобно, это повышает мобильность. Но не думайте, что ваш ДПС сразу вырастет там с 30 на 60к. Это не так. <п separation> Потому что концентрации у нас от этого больше не стало. Но вообще, да, ДПС подрастет. Также у меня уже есть тринка с Архимонда. Значит, ваши выстрелы наносят на 0,30% больше урона за каждый метр расстояния между вами и вашей целью. Это значит, когда мы стоим на максимальном расстоянии 40 метров, умножаем на 0,30, это получается плюс 12% дамага ко всем вашим выстрелам нашим. Также у меня есть тринка с разорителя. Ее я одеваю, когда не получается стоять на максимальном расстоянии от босса. А на том же Архимонде мы бегаем под жопой. И тогда вот смысл от тринки с Архимонда, собственно, полностью теряется. Абсолютно. Какой вообще стоит собирать шмот? да любой любой где есть крит и что угодно но кроме искусности наша искусность заключается в том чтобы стоять на месте а это получается реже всего поэтому крит плюс скорость крит плюс многократка крит плюс универсальность все подойдет а также меньше всего из Т18 нам нужны перчатки поскольку на них скорость искусность и я рекомендую собрать башку плечи чест и штаны а перчатки найти какие-нибудь с критом и любым другим статом. Вот у меня, например, из эпохального подземелья на 5 человек. Вообще то, что надо. И также делаем все чарки и камни на крит. Ну вот, собственно, и все. Вы можете воспользоваться моим гайдом и быть всегда в топ ДПС, как вы могли видеть в моих предыдущих видео, где мы рейдим в цитадели. Там у меня еще не собрано 4 куска, и прицельный выстрел я кастую. Можете представить себе, что у меня творится сейчас, когда он мгновенный. А с вами был Лис. Спасибо, что смотрели. Надеюсь, я помог вам. Заходите на мой канал, не стесняйтесь. Подписывайтесь. Можете поддержать меня лайком. А также отправить мне денежек на Киви кошелек. Хотя бы на Доширак. А может быть, когда-нибудь я накоплю на хорошую камеру и микрофон. Удачи в рейдах. Пока.